Мы снимаем обзор в Караваневской выставки, которая проходит в Будапеште. Это 2015 год. Это специально для магазина Вескемпер. На заднем фоне, где стоит прицеп, год выпуска которого 68-й. И ему уже на сегодняшний день почти 50 лет. 48 лет этому прицепу. И это не самые первые прицепы, которые выпускались в Европе и во всем мире. Можно сказать, что история караванинга уже проходит почти 100 лет. У нас она только сейчас начинается, и мы сможем отследить, допустим, по этой выставке, как развивалось караванерское движение и автодома, прицепы за 50 лет. То есть зайдем, посмотрим на этом прицепе, что в нем было, и сравним, что на сегодняшний день предлагают караваны на наших Возможно, все здесь. У меня рост метр пятьдесят девять, метр шестьдесят вот пять. Здесь удобно как бы остановиться. Здесь в пусть есть все для жилья. Вот у нас есть шкафчик в который находится в не знаю, что там есть. Здесь находится тоже для обуви. Ну, как видите, здесь есть двукамфорная газовая плита, умывальник, в котором находится холодильник, маленькая морозильная камера. Ну и вот всякие вот... А вот как бы место для отдыха которая сделается для двоих человек. Можно и присесть, и отдохнуть. А здесь делается, здесь должен быть столик, который вы сейчас убрали после во времени выставки, и шкафчики для одежды, для надежности. Вот таком как бы очень удобно ездить, путешествовать на двоих людей, как бы хватает. Итак, мы сидим сейчас э, в прицепе, которому порядка 50 лет как видите, сильные изменения прицепа не изменилось. Здесь такая же самая схема, как и сейчас используется опускаемый столик, из которого делается здесь кровать, ставятся подушки. То есть в таком прицепе могут отдыхать семья из от двух до четырех человек. Здесь есть комфортная зона сидеть покушать. Сюда помещаются два человека и сюда. Есть также люк для хорошей вентиляции, потому что чтобы была вентиляция. А, Опять-таки видим, есть много шкафчиков. А, в те времена, смотрим, окна еще были одинарные, 50 лет назад. А, так же самое здесь есть еще и туалет. Или не работает, работает. Ну, здесь пока вещи стоят, но место для туалета, скажем так, предусмотрено. Есть зеркало, есть место для шкафу. Но также в любом прицепе, даже со всех старых, то есть есть газовая плита, на которой можно, можно готовить автономно. Здесь кровать, где могут спокойно два человека разместиться. И так люди уже 50 лет назад в таких комфортных условиях ездили, отдыхали по всему миру, скажем так. И сейчас это дело в Европе с каждым годом все больше и больше становится популярным, но ну, сейчас мы перейдем от старого прицепа, которому больше 50 лет, перейдем к новым прицепам и автодомам и посмотрим какая разница стала за эти 50 лет как раз представляет старый бюджет, который был изготовлен в 1968 году. В принципе, представляется, хорошо сохранился, и до сих пор его можно эксплуатировать. Ну, так же само. они изготавливались из дерева как в те времена, так и сейчас используются больше дерева, в сутрении Мебель здесь сделана из твердых пород дерева, которое сейчас редко используется уже в нынешних прицепах. В Бельгии этот прицеп изготавливался, но на сегодня уже эта фирма не изготавливает прицеп, и это уже приоритетный вариант прицепа. Valami ezek ami bent van építve mi volt. Ez hát, van, igazából, van, ugye, igazából igen, ebből e, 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 e a nyitóból, vagy ebből a mártából ez volt a legnagyobb, szabadon, hogy a, a, a e kisebb változataim a, a kis voltak. És e, még a mai napig is azért jól használható, de hát ugye főleg az nyári hát. hát что это было очень много изготовлено этих прицепов, и по сей день его можно, в принципе, использовать и все необходимое для этого. Приглашают посмотреть, как там внутри. Végül is ugye ennek a belső még aránylag ugye szerényen volt több felszerelve, abban az időben nem voltak összekvények, ugye a mosdó is tulajdonképpen csak egy ugye, kis fülke volt, mosdó fülkeszerűség, és hát ezekben a típusokban még que euh, tu Не не Но в те времена, еще 50 лет назад, не было холодильников, которые уже есть на сегодняшний день. Мы покажем, какие холодильники сегодня изготавливаются. Также умывальников не очень было. То есть и и не было также, не было предусмотрено и туалета здесь. Но то, что мы как раз перед этим говорили, что из чего изготовлена мебель, вся которая здесь, это используется твердая порода дерева, то, что сейчас уже, уже не используется.

и показывают, как было тогда и как сейчас. И людей очень интересует, по сути, что Кирдей Шремберг, Кирдей Гудлегет, Мегвен, Стореги, Почит, Элодов, не? И Газа, вот, они раз и винкают, не это, и нам нравится, очень ратник, и ракмани. Люди тоже спрашивают, продается ли этот старый прицеп, но хозяин говорит, что настолько привык к нему, что он не хочет его продавать, что это уже как бы его такая... Да, я уже старый, то, что <гиво hơn> <Sara> bármikor ezzel ugye bárhol megjelenünk, ezt hamarabb meg akarják nézni, mint egy új modellt, és sokkal érdekesebb, különlegesen. Igen, hogy na pusztim, hogy a sztárai pricep, mint egy új most mondjuk, és a és a nem egy régi kiállításra, van régi igen. Több nincs, minden csak már. ezek már mind újabbak, igen, azok még nem azok a igazi И потихонечку тогда идем дальше смотрим и там есть кровать где можно покажите нам там кровать где можно поспать здесь семья из четырех человек в принципе может себя нормально чувствовать также люки уже были в те времена предусмотрены а вот сейчас мы идем Дальше на стенд. Мы сейчас посмотрим автодом. Уже есть новый автодом. И можете сравнить, какая разница. Идемте дальше. Иган, а я не у вас не знаю, что там техника. сейчас тоже предлагает пойти и посмотреть сегодняшнюю технику. Что сегодня предлагается?